Dzień dobry, Andrzej. Teraz dokładnie co ma tu. Zobacz, jaki tu gazon, tak? Nie wiem, jak na polskim. Tu jest chuinka. No dokładnie, bardzo ładnie wygląda. Такі хуїнки. Що маєш тут? Так є. І так є. Спеціально для свого друга, который сейчас работает в Польше, вложил он сюда душу, свой газон, и хотел посмотреть, что у него тут и как. Вот ему специально для него сбрасываю вот это видео. Вот так, как бачишь. Bardzo ładnie. Czekam na ciebie. Tęskno mnie bardzo. Dawaj szybko powracaj.